За холмами, за лесами телепузики живут. Один. Один. Два. Два. Три. Три. Четыре. Телепузики. Телепузики! Время телепузиков! Время телепузиков! Время телепузиков! Динки-винки! Динки-винки! Дипси! Дипси! Ля-ля! Ля-ля! Фо! Фо! Телепузик! Телепузик! Всем привет! Привет! Динки-винки! Дипси! Ля-ля! О! Телепузик! Телепузик! Мы друзья! О-о! Куда делись телепузики? Однажды в телепузии все телепузики были очень счастливы. Четыре счастливых телепузика прыгали вокруг дерева. Один упрыгал в сторону. Осталось три телепузика. Один, два, три. Один, два, три. Что делают три счастливых телепузика? Один спрятался. Куда девался Дипси? Осталось два телепузика. Один, два. Один, два. Два счастливых телепузика решили побегать. Все быстрее и быстрее. И остался только один. Ой-ой, как я устала. Один счастливый телепузик, лежавший на солнце, покатился. И
укатился. Не осталось ни одного телепузика. Привет! Настало время пузи-блинчиков. Пузи-блинчики! Ух ты, два. Блинчик, три, да. О, четыре. Да, пузи-блинчик, пузи-блинчик, пузи-блинчик. Пинки-винки. Дипси. Ля-ля. Мама, ты очень холодная! Ой, конечно! Ты все будет клево! Ой, клево! Давай маску! Я выбираю.
Однажды в Телепузии появилось облачко, и пошел дождик. А после дождика осталась лужица. Большая лужа. И знаете, что потом случилось? Наступил в лужу. Вот так. Ух ты! Не наступи в лужу, Ляля! Thank you.
Не наступи в лужу, Тинки-Вин. Не наступи в лужу, Тинки-Винки. Не наступи в лужу, Тинки-Винки. Что? Не наступи в лужу, Тинки-Винки. Что это? Однажды в Телепузии Тинки-Винки был слишком сыт, чтобы доесть свой пузи-блинчик. Тинки-Винки наелся. И тогда он спрятал его в свою сумку. Ох, сумка. Вот. Сумка.
вскоре Тинки-Винки увидел шляпу Дипси. Шляпа. Тинки-Винки положил ее в сумку. Шляпу в сумку. Да. Немного подальше Тинки-Винки увидел Лялин мяч. Лялин мяч. Тинки-Винки и его положил в сумку. Мяч в сумку. Да. Не успел Тинки-Винки далеко уйти, как увидел самокат По. О, самокат По. Он и его положил в сумку. Сумка. Ой. Да! Теперь сумка Тинки-Винки была переполнена. Она была очень тяжелая. Очень тяжелая. Тинки-Винки не мог ее поднять. Ты помнишь, что у тебя в сумке? Давай посмотрим. Что у тебя в сумке, Тинки-Винки? Самокат По. Самокат По? Не может быть. А что еще? Что в сумке, Тинки-Винки? Мяч Ляли. Лялин мяч? Что еще? Что в сумке, Тинки-Винки? Шляпа Дипси. Шляпа Дипси? Неудивительно, что сумка такая тяжелая, Тинки-Винки. Мяч! Где мяч? Остальные телепузики везде искали свои любимые игрушки. Где же шляпа? Где мячик? А где мой самокат? И Тинки-Винки решил снова вынуть все из сумки. Вон из сумки. Mm-hmm.
Мяч. Шляпа. Да. Да. Смотрите, шляпа. Мой мяч. И каждый снова получил свою любимую вещь. Что за шум? В сумке Тинки-Винки осталось еще что-то. Ням-ням, пузи-блинчик. И Тинки-Винки положил кусок пузи-блинчика обратно в сумку, чтобы приберечь его на потом. Однажды в Телепузии По упала с кроватки. Ой-ой! Она упала из-за стола. Неожиданности. Пока Тинки-Винки разглядывал кроликов, По упала с самоката. Тинки-Винки тоже упал. Ляля пришла на помощь. Привет! Ляля. О!
И Ляля упала. На помощь пришел Дипси. Ай-яй-яй, все телепузики упали. Однажды в телепузии Тинки-Винки увидел, что кто-то разлил пузи сливки. Кто-то разлил наши пузи сливки. О-о-о! Тот, кто это сделал, оставил свои следы. Кто же разлил пузи сливки? Кто же разлил пузи сливки? О-о-о! Тинки-Винки пошел по следам. Тинки-Винки шел по следам через холмики. Через холмики. Вокруг кустика. Вокруг кустика. И дошел до того места, где Дипси играл с кроликами. Привет, Дипси. Привет, Тинки-Винки. Неужели это Дипси разлил сливки? Дипси, это ты разлил сливки? Не-а. Нет? Ну, конечно, ведь следы вели дальше. О-о-о. Кто же разлил пузи сливки? Кто же разлил пузи сливки? Кто же разлил пузи сливки? Тинки-Винки и Дипси пошли по следам через холмы. Через холмы. И дошли до того места, где танцевала Ляля. Привет, Ляля! Привет, Дипси! Привет, Тинки-Винки! Неужели это Ляля разлила пузи сливки? Ляля, это ты разлила пузи сливки? Нет! А следы вели еще дальше. Кто же разлил пузи сливки? Кто же разлил пузи сливки? Кто же это? Кто? Кто же разлил пузи сливки? Тинки-Винки, Дипси
и Ляля пошли по следам через холмы. Через холмы. Обходили деревца. Обходили деревца. Через дорожку. Через дорожку. Вокруг домика. Вокруг домика. Потом они вошли в домик. Потом они вошли в домик. Домик? Домик. И нашли По, которая сладко спала. Неужели это По разлила Пузе сливки? Да. Кто же разлил Пузе сливки? По. Однажды в Телепузии что-то появилось. Привет! Что это? Ой, что это? Это была Лейка. Чудесная водичка. Однажды в Телепузии Ляля нашла Лейку. Однажды в Телепузии Ляля нашла Лейку. Мэри, Мэри, открой двери в свой чудесный светлый сад, где цветут ромашки и летают пташки, колокольчики звенят. О! Еще, еще! Здорово! Мэри, Мэри, открой двери в свой чудесный светлый сад, где цветут ромашки и летают пташки, колокольчики звенят. Здесь.
Однажды в телепузии Ляля захотела съесть пузеблинчик. Ляля захотела съесть пузеблинчик. Да-да-да-да-да. Пузеблинчик. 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 Пузеблинчик, пузеблинчик. Ляля решила понюхать пузеблинчик. Как он вкусно пахнет! Тиньки-Виньки пошел прогуляться. Тиньки-Виньки тоже почувствовал запах пузеблинчика. Пузеблинчик, пузеблинчик. Запах был очень вкусный. Вкусно. И Тиньки-Виньки тоже решил подкрепиться пузеблинчиком. Привет, Ляля. Пузеблинчик, пузеблинчик. Пузеблинчик, пузеблинчик. Пузеблинчик, пузеблинчик. Пузеблинчик, пузеблинчик. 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 Пузеблинчик, пузеблинчик, пузеблинчик. Пузеблинчик, пузеблинчик.
пузи-блинчик. Ой, еще пузи-блинчик. Еще пузи-блинчик. Пузи-блинчики. Ой. Пузи-блинчики лежали на столе. Ой, пузи-блинчики лежат на столе. На столе. Пузи-блинчики лежали на полу. Пузи-блинчики лежали на кроватках. И Тинки Винки тоже был весь в пузи-блинчиках. Тинки Винки весь в пузи-блинчиках. Ой-ой-ой. Пузи-блинчики были повсюду. Пузи-блинчиков хватило для Ну-Ну. Пузи-блинчиков хватило для По. Пузи-блинчиков для По. Пузи-блинчиков хватило для Ляли. Пузи-блинчиков хватило для Дипси. Пузи-блинчиков хватило для Тинки Винки. Пузи-блинчики для Тинки Винки. Пузи-блинчиков хватило даже для кроликов. Всем-всем достались пузи-блинчики. Тинки-винки. Дипси. Ляля. Меня зовут Лада.
Меня зовут Галя. Меня зовут Алиса. А это Тимка и Борька. А это мой папа Сережа. Снимайте из дерева Тимы. Пойдем жарить сосиски на костре. Однажды Дипси гулял в телепузии, и знаете, что случилось? Нет. Нет! О, нет! Ветер унес шляпу с головы Дипси.
свалил шляпу с головы Дипси. Где моя шляпа? Спросил Дипси. Нет, где моя шляпа? По каталась на своем самокате. Где моя шляпа? Спросил Дипси. Где моя шляпа? Где моя шляпа? Где моя шляпа? Где моя шляпа? Тинки-Винки очень удивился, увидев шляпу Дипси. О, шляпа Дипси! О, шляпа Дипси! Тинки-Винки очень удивился, увидев шляпу Дипси. Шляпа Дипси! Шляпа Дипси! Ляля вышла посмотреть, что происходит. Что происходит? Привет, Тинки-Винки! Привет, Ляля! Шляпа Дипси! Ляля пошла искать Дипси. Где моя шляпа? Где моя шляпа? Шляпа. Где моя шляпа? Где моя шляпа? Шляпа! Шляпа! Ой, ой. Дипси! Дипси! Шляпа! Шляпа! Дипси! Шляпа, Дипси! Шляпа, Дипси! Шляпа, Дипси! Ой, шляпа, Дипси! Шляпа, Дипси! Ой! Ой! Телепузики любят друг друга. Телепузики, спать пора. Телепузики, спать пора. Телепузики, спать пора. Нет, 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 нет. Пока, Тинки-Винки. Пока. Пока, Дипси. Пока. Пока, Ляля. Пока. Пока, По. Бу! Бу! Нет, нет! Пока, Тинки-Винки! Пока! Пока, Дипси! Пока! Пока, Ляля! Пока!
Пока, О. Пока. Солнышко за холм садится, телепузик спать ложится. Пока. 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 Пока.